Всем привет! Вы на канале Приключения Бабаси. А мы... Где тут моя любимая палка? Вот она, спрятанная. А мы идем в лес. А вот Бабасина. Ждут нас палки. А мы идем в лес. На улице солнышко. Ветер, правда. Ну ничего, посмотрим. Мы сегодня идем по другой дороге. В другую сторону. И какой-то здесь другой совсем лес вроде бы. Солнца меньше. Завалов больше. Трава выше. Странно, вроде в одном лесу, а места разные. Ну ладно, пойдем посмотрим, что с этой стороны леса есть. Птица разоралась, прямо около меня заорала, напугала. Да что случилось? Она как заорет. Полетела, может, у нее тут гнездо где? Не знаю. Бабася опять куда-то свалила. А, вон она. Ходит. Что она там ищет? Не знаю. О, солнышко даже появилось. Где-то выглядывает. А то не было солнца. Ветер был. Перья. Кого здесь подрали, интересно? Кур-то нету здесь. Белые перья. Ха. Интересно. Вон еще. Вот еще. О, по всей дороге. Что-то кого-то здесь разодрали, что ли? И вон там перья. Офигеть. Для тех, кто не знает, хочу рассказать очень верный рецепт от кашля и лор-заболеваний. Нужно пойти в лес, набрать вот таких веточек от сосны. Можно, конечно, от елки, но лучше от сосны. Набрать и прям вот с веточками, иголки не надо отрывать. Прям вот с веточками их бросить в кастрюлю с кипяченой водой. Вода закипит. Потом только бросаете ветки минуту, где-то минуту-две, и начинаете дышать над паром. Вот как раньше мы дышали над картошкой. Кто-то покупает аромамасла какие-то, вот продаются в аптеках, дышать, ингаляции делать. Но самое лучшее это вот эти вот сосновые веточки, прямо из леса. Берете, завариваете. Они даже могут дома, если сегодня нарвали, например, могут дома полежать до завтра, до послезавтра. И каждый день ими дышать. 1-2 ингаляции на ночь желательно. По 10 минут. Над паром подышать. И любой кашель проходит. Проверено на себе. Попробуйте. Если кому интересно, можете попробовать такой рецепт. Очень хорошо помогает. Вот если бронхиты такие застойные бывают. Бронхит долго не проходит, кашель уже не знаешь, что делать. Если уши закладывает или насморк долго не проходит. Вот надо таким средством подышать. Там очень много всяких вот этих фитоцидов, и потом они натуральные, не такие, как вот в аптеке вытяжки продают. Очень даже хорошо помогает. Попробуйте. Нельзя прийти и не снять эту красоту. Мох, как всегда. Самое красивое, что есть в лесу, наверное. Салатовый ковер.
Очень красивый мох. Какие-то поганки растут еще. А мох прям звездочками. Солнышко светит. Елочки растут. Поганки растут. Тут, кстати, какая-то тропинка. Кто-то здесь ходит, наверное. Красота. Листья от черники еще белей стали. Вон какая чага выросла здоровая. Даже уже сыпется дерево. Солнышко. Увидела, что мы гулять пошли. Решила тоже с нами погулять. Когда солнышко, веселее. Когда пасмурно, некрасиво. Здорово все-таки в лесу. Мох классный. Вообще просто ковер. Ногой наступаешь, нога проваливается. Интересное растение. Вот какую мы нашли палку. Если издалека посмотришь, ни за что не подумаешь, что это палка, как будто это змея. 2 дня хожу, смотрю, не пойму, змея или нет. В итоге оказалась палка. Подошли поближе. А издалека не поймешь. То ли палка, то ли змея, то ли голова вон там. Какая-то пятнистая. Вот надо такие палки, а? По лесу разбросать вообще уже. Кошмар! Страшно. Мы пришли к белке. Очень многие подписчики пишут: отнеси ей орешков. И привет передать велели. Белка, тебе привет. Шишка вон совсем прям туда. Там, кстати, шерсть какая-то, по-моему. Но никого не видно. Так как орешков у меня дома не оказалось, я тебе принесла сухарик. Вдруг ты его съешь. Потом придем, посмотрим. Не знаю, живет там кто-нибудь или нет. Ну, шишка вообще прям туда, внутрь. Она ж сама не может так от края туда. Если бы там хотя бы наклон был. Непонятно. Ну ладно, если ты там живешь, то, может, хлебушка пожуешь. Вот и живется, как всегда здесь. Вкуснятина. А мы пойдем дальше. Мы принесли птичкам сухарики. Не знаю, будут клевать или нет. Сейчас проверим. Может, они не голодные. Вон одна вокруг ходит, пока не подходит. Вон там еще летают. Сейчас посмотрим, придут они или нет. Блин. И на меня сверху какие-то семена сыпят и иголки. Ой, синичка, кажется, пришла хлеб клевать. Блин, я ее напугала голосом. Буду молчать тогда.
Лесные птицы пугливые, не такие, как в городе. Может, им просто не нужен мой хлеб? Может, они червячков едят? Время 1:00, а солнце почему-то уже куда-то к закату клонится. Вот так погода. Какой-то солнечный зайчик у меня на телефоне. Прикольно. Вот так, наверное, НЛО снимает. Интересно, потом будет видно на видео. Вот под солнцем прям. Зайчик солнечный. А может, это правда? Какие-нибудь духи леса? Лучше пойдем. А вот и этот лишайник, про который я рассказывала. Вот у нас весной все деревья были вот такого цвета. И не только такого. И красные. И сейчас вот они опять становятся такие почему-то. И красные, и зеленые, и какие-то оранжевые, и синие. И вот я узнала, что это, оказывается, лишайник. И если в лесу много такого лишайника, а у нас в последнее время прям вообще на всех деревьях, все деревья красные стали. Все разноцветные, не знаю, не только красные. И если много, то значит лес экологически чистый. Ну, я надеюсь, что он экологически чистый, но это, я думаю, этот лишайник не разрушает ли деревья? Какая тогда экология, если он разрушает деревья? Все деревья красные. Вот и там красные все стоят. А весной вообще весь лес разноцветный. Во всяких разных цветах эти лишайники проявляются. Вот так интересно. Но зато раньше у нас так не было, но зато говорят, что это экологически чистый лес, значит. Может быть, оно и так. Солнышко еще светит. Деревья где-то качаются, скрипят. Свистят прям. А мы направляемся в сторону дома. Уже, наверное, часа 3 гуляем. На сегодня хватит. Воздух свежий. Жалко, что на видео не передать этот аромат леса. Картинку, если еще и можно передать хорошей какой-то камерой. Ну, конечно, не такой, как у меня с телефона. Но если с хорошей камерой, еще можно передать. А вот запах, аромат этих сосен не передать. Все-таки в лесу классно, красиво. Хоть летом, хоть весной, хоть осенью. Вот зимой придем, проверим, насколько будет красиво. Все равно, хоть все уже и пожелтело, но зато краски какие-то все равно сочные. Вот и подошла к концу наша прогулка. Ставим наши палки. А Вася что-то бросила-то. На место. Может быть, они нам пригодятся
следующую прогулку. Так, аккуратно засовываем. Почти не видно, как будто там и была. Надеюсь, никто не заберет. Все лето не забирали почти. Может, и сейчас не заберут. Ну все, мы пошли домой. Спасибо всем, что вы с нами гуляли. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал, кто еще не подписан. В следующий раз пойдем опять гулять вместе. Смотрите еще что-нибудь интересное. И всем пока-пока.